Здравствуйте, друзья! Только пришли на водоем. Сегодня будем ловить на Пяловском водохранилище. Давно здесь не был, несколько лет. Водоем, знаю, можно сказать, с детства. Ездил сюда из Медведково на автобусе до Манюхина. Дальше пешком. Ну, сейчас можно через Никольское подъехать чуть поближе. И вот сегодня будем смотреть, что тут изменилось с клевом с тех далеких лет. Практически с самого начала пошли поклевки, стала ловиться плотва. Плотва такого стандартного подмосковного размера, но некоторые даже были за 100 грамм. То есть такие приятные плотвицы. Но через какое-то время клев как-то прям резко отрубила. Возможно, надо было делать более длинный поводок и ловить в толще воды. Но вот из-за растительности вокруг меня, в общем, не стал я так делать. Какое-то время вообще рыбу практически не клевала. Были редкие поклевки, а реализация вообще была нулевая. Когда пришел на рыбалку, был совершенно один, но где-то в середине моей ловли пришел еще один рыбак. Мы с ним пообщались. В общем, он ловит на этом месте достаточно часто. Ловит некрупных подлещиков, где-то там от 200 до 500 грамм. Сказал, что ловит он их не очень много, там где-то 3-5, максимум 10 штук. И после его рассказа решил тоже попытаться половить подлещика. И поймал несколько подлещиков еще. Подходит к концу моя рыбалка. Давно не был в этом месте. Вот решил проверить, как здесь клев. В принципе, рыба здесь есть. Просто и по рассказам вот рыбачка рядом, и вот по своему ощущению, что просто сегодня не очень была активна рыба. То есть вот именно в первые где-то даже полчаса было ощущение, что рыба вообще там какое-то бесчетное количество плотвы, это просто она там стеной стоит. Вот. Ну, потом просто она перестала вообще просто клевать, или куда-то она ушла, или поднялась в верхние слои. И также подлещик, то есть он клевал, и вот у соседа моего, и у меня я поймал несколько штук. Но нельзя сказать, что это был хороший клев. Поэтому, наверное, надо сюда приехать будет еще, чтобы уже до конца определить, как тут с клевом. На этом с вами я прощаюсь. До новых встреч. Ни хвоста, ни чешуи. Всем пока.